Купил в Таиланде на распродаже за, за 5 долларов. Наверное, реинкарнация. Про да. Прочитал краткая история человечества. Да. Вообще люблю читать комментарии, не только про себя. Было когда-то давно, что я родственник кучмы. Наверное, усик. Более эпатажен. Кровь. Девчата с силиконом чмались. Без. Коломойский. Красавчик. Красавчик. Ваша улюблена пора Весна. Новое рождение чего-то в природе. То же самое, я думаю, происходит и в организме, и какое-то желание чему-то учиться новому всегда. Ну, не знаю, связано, наверное, больше как-то метафизически весна, все новое, все расцветает, растет. Не и Киев? Днепр. Почему? Не знаю, сейчас, если говорить о сегодняшнем состоянии, как я себя ощущаю. Днепр ⁇ место, где мне интересно, где мне хочется развиваться. Киев ⁇ это больше место, где мне хочется сидеть дома, умиротворенным, играть с детьми останет <тургивание> трэшек вы по телевизору попадать. Наверное, какой-то ток-шоу, которое смотрела няня, кто-то или кого-то съел, или ребенка бросили где-то у чужих, там, во дворе что-то такое, я помню. Я еще удивился, спросил, как можно такое смотреть. Ну, кого-то это цепляет. Какие у вас годы? М -м -м, у меня нет часов на тренировку, я купил э, в Таиланде на распродаже. За сколько? За 5 долларов. До сих пор работает 5 лет. А те, которые дарили мне какие-то модные, сломались быстро. Поэтому пока работает, буду носить. Какие у вас телефон? Э, телефон, iPhone. Я модель не знаю. Шестой, наверное. Шестой, наверное. Вот такой. За 8, да? Разбитый склон. Да. Покажет? Улюбленная песня ваша, которая сейчас постоянно играет. Да с этим вообще все сложно, с песней. Песня зависит от настроения, от времени года, от, от погоды, в конце концов. Временами это Imagine Dragons, временами украинская Скрябина люблю. Но ну, не попса точно. Ну не попса больше, это или альтернативный рок какой-то, или украинский рок. Месси Чернауза. Месси. Месси, мне кажется, очень отличается от Рональда, от Роналда, то, что они оба влияют на игру и могут сделать результат или делают разницу в любой команде. Но Месси это игрок, это в большей степени гений, который понимает и, ну, наверное, олицетворяет собой саму суть футбола. А Криштиану – это игрок, который полностью сделал сам, который полагается на свои физические данные. Месси же это интеллект, ум, фантазия. Ну, мне кажется, сама суть футбола. Ярмоленко Наверное, Ярмоленко. Ярмоленко достиг более разносторонних скиллов. Если Полностью описывать его как игрока. Он э, умеет больше, чем Женя. Э, если подразумевать под этим все. И работу с мячом, и работу без меча. Улюбленный фильм. Ну, с фильмами тоже не, не, не все так просто. Нравится творчество братьев Коинов. Поэтому, наверное, любой из их фильмов. Какая у вас машина? Машина служебный Volkswagen. Своя е машина? Своя есть у жены BMW третья троечка. Вы ездите за Керман? Да, я езжу, да. Украина для вас С. Це... Вот это самый сложный вопрос будет, но это действительно любимое место, где я чувствую себя, где я чувствую себя спокойным, где я чувствую себя дома. И вера в реинкарнацию? Да. Ну, интересуешься всем понемногу, я не скажу, что я верю и много знаю, вернее, о реинкарнации или сансари, Но мне хочется верить, что после смерти ничего не заканчивается, а продолжается. Поэтому это, наверное, больше связано с верой, чем с какими-то знаниями. Ваше отношение до социальных мереж? Абсолютно положительно. У меня там немного. Я зарегистрирован на Facebook, но, но сейчас в меньшей степени пользователей, пользователей соцсетей. Вот, но отношусь к этому абсолютно нормально, понимаю, это сейчас Жизненная необходимость у многих в этом, поэтому это все абсолютно нормально, и мне кажется, в ногу со временем. Какая у вас найдорожняя покупка кроме в жити, кроме автомобиля и нерухомости? На 25 лет часы купил, играя в Израиле купил часы за 3000 долларов. Ваш улюбленный додаток на мобильном телефоне? Наверное, по популярности это трибуну читаю. «Спортс.ру» в равной степени, ну все, это будет два самых популярных. Про трибуны хотелось бы испытать. Чему трибуны? Ну, не знаю, мне кажется, самые объективные новости там, много хороших материалов, авторов достаточно. Есть авторы, которых читаю регулярно, ну и, мне кажется, очень оперативно и, и оперативно интересно. Сколько книг вы прочитали за последний рік? Десять не прочитал, книг шесть семь прочитал. Прочитал «Краткая история человечества». Сапиенс. Да, «Сапиенс» очень понравилось. И прочитал «Генис автопортрет». Ну, тоже это один из моих любимых авторов. Очень зашло, понравилось. Читаете вы комментарии про себя в интернете? Да, читаю. Вообще люблю читать комментарии не только про себя на разные темы смотреть как реагируют люди я понимаю что это не вся не все люди но какая-то ее часть поэтому мне интересно мнение людей интересно вообще как настрой людей на то или иное событие набирешься журналичика вы прочитали про себя в интернете было когда-то давно, что я родственник Кучмы, но это не в интернете, это было в обычном периодическом издании, в газете. А <связывая> смешного, ну, там, из того, что я помню, Шерлок Холмс э, был украинский тоже. Ломаченко, а, Чусик? Наверное, Усик. Почему? Более эпатажен, э, красив, в красивой манере дерется. А, Чик Кройф. Мне кажется, более весомый вклад в развитие футбола. Связано это с тем, что показал, что футбол может развиваться и с позиции интеллекта, а не только физических качеств. То, что мы видим и сейчас, насколько важны все его идеи, вся его философия. Поэтому выбираю кровь. Девчата с силиконом без? Без. Отношусь отрицательно, я за натуральное все. Чи поехал бы работать в России? Нет, я думаю, не поехал бы. По причине просто у меня нет ничего общего с этой страной. И мне кажется, даже если вопрос касался денег, я бы наш... убедил себя не ехать. Набираешь разумный футболист, кого вы... Тренували? Ну, наверное, кравченко. Я назову это э, игровой интеллект, э, жизненный, мне тяжело судить их в, вне, э, вне поля, потому что все это, все что я вижу, оно связано и с полем в том числе. Коломойский, красавчик? Красавчик. Вы, насколько вы часто сполкуетесь с ним и что в карьере? Ну да, раза три-четыре общался с ним, не больше. Ну, разбирается, конечно, но смотря как кто, конечно, лучше, чем обычный болельщик, но хуже, чем тренер испанской лиги какой-то. Это был Дмитро Михайленко, дякую вам, что приехали с нами.